Раніше було дуже модно казати «ти де, а я на морі». До речі, чимало одеситів полюбляють приходити на пляж саме восени. Кажуть, у цій порі тут навіть дихається інакше. Вода прозоріша, а відпочиваючих вже не так багато. Нам больше нравится, да, осенью и зимой. Ну, особый какой-то шарм в Одессе, особый такой кайф. Вот именно осенью, когда нет людей, такая спокойная тишина, шум волн, нет шума гамма никакого, все классно так. Прекрасный октябрь, прекрасный был сентябрь. Это только сегодня вот так тепло одето, а так, в принципе, комфортно. Людей нет. Чисто, честно, чисто. Становится чисто, да. Самое главное. Чаек покормить. Особенно вот сезон, когда сейчас будет зима, ты берешь хлеб и кормишь, они красиво летают над небом, эти пасмурная погода, волны, то есть вот эта атмосфера. Летом чаек, ну, никто не кормит обычно. А их и нет, да, вот. Ну, наверное, как в Пушкино, золотая осень. Но вообще хорошо на море, потому что природа красивая, все еще зеленое. Лето продолжается. В Одессе лето осенью продолжается. Это позитив, это море. Я не могу, мы выходим на балкон, открываем утром окно, вдохнуть вот этой свежести. У нас лес, вот тут лесов нету, мы в лес ходим, а здесь люди ходят на море, как мы в лес ходим за грибами, за ягодами, а сюда люди просто ходят отдыхать. Так само, и вот мы приехали обменяться вот этим позитивом, ну я не знаю, как вам сказать правильно. Ну как же можно не ходить на море? Ну, я хожу, потому что так и успокаивается. Знаете, у каждого человека очень много в жизни случается разных вещей. И бывают хорошие дни, и плохие дни, и неприятности. Ну, вообще, все бывает. Приходишь сюда, сидишь, успокаиваешься. Ну, во всяком случае, все болячки проходят. Это точно, 100%. И самое лучшее – это плавать. Все проходит, все. У меня давление стабилизировалось полностью. И вот, ну, порвала эти связки почти 2 года. Проходила 2 лета, и все стало на место. Все. Так что всем советуйте, ходите, плавайте. И пусть люди не ленятся. Так, лень пойти, лень то. Надо найти каждый раз 15 минут.